Всем привет! С вами Тарас Поздний и сегодня мы поговорим о близкой мне теме о восьмитысячниках. А, я расскажу, что это, где они находятся и мы пройдемся по списку, начиная с самого высокого. А в конце я дам вам ответ на вопрос, сколько всего восьмитысячников в мире. Итак, что такое восьмитысячник? Восьмитысячники – это вершины высотой больше 8000 метров, как бы это банально не звучало с их названием. По аналогии есть 6, 5, 7 тысячники – всего выделяют 14 главных вершин восьмитысячников. Эта программа называется «Корона мира». Она одна из самых почетных и самых тяжелых в высотном альпинизме. И я надеюсь по чуть-чуть, шаг за шагом, вершинка за вершинкой, тоже пройти ее. Где находятся восьмитысячники? Все 14 вершин находятся в горных системах Азии. 10 из них находятся в Гималаях, а еще четыре находятся в Каракоруме. Примечательно, что большинство восьмитысячников находится на границах соседних государств, но в то же время только на Эверест существует два относительно равнозначных классических маршрута. Страны, в которых находятся восьмитысячники. В первую очередь это Непал, самая высокогорная страна мира. Здесь находится 8 восьмитысячников и три из них полностью на территории страны. В Китае находится 9 восьмитысячников один полностью внутри страны. Но его я не ставлю на первое место только потому, что на большинство восьмитысячников с китайской стороны очень тяжелые маршруты. А в частности, с китайской стороны Каракарум фактически не исследован, труднодоступен и подняться там на ту же К2 ну, почти нереально. С Китая по классике ходят всего на три восьмитысячника. Это, конечно же, Шижапангма, которая находится полностью в Китае. Это Эверест с севера и это Чиойо. Маршрут, на который из Китая один из самых легких в техническом плане. А, следующая страна это Пакистан. В Пакистане находится 5 восьмитысячников. И примечательно, что на все из них классические маршруты идут именно с территории Пакистана. Один Нангапарбат находится полностью внутри страны и четыре остальные находятся на границе с Китаем. А, в Индии есть всего один восьмитысячник, это Канчинджанга, он находится на границе с Непалом. Но классический маршрут все же принято ходить со стороны именно Непала, а не со стороны Индии. Поэтому индусам в основном приходится ездить ну, в соседние государства. Перейдем к списку высочайших вершин мира. Начнем с Эвереста. Самой высокой вершины мира. Он имеет и другие названия. Это Сагарматха или Джамалунгма. Находится на границе между Китаем и Непалом. Примечательно, что на Эверест можно по относительно равнозначным маршрутам подняться как со стороны Китая, это с севера, так и с юга, со стороны Непала. За всю историю поднялось около 10 тысяч восходителей, что делает Эверест самым популярным восьмитысячником. В первую очередь именно потому, что он самый высокий. Но в то же время Эверест является относительно безопасной горой. Смертность всего 3%. У меня, кстати, есть тут детальное видео о смертности на Эвересте, где я разбираю смертность по сезонах между мужчинами и женщинами, между клиентами и шерпами. А, ну, в общем, максимально полную статистику предоставляю. Лучший сезон – это весна. А, все восхождения проходят в мае, примерно с, 14, с 13 мая и где-то по 27-28 мая. Бывает самое лучшее погодное окно. Я был на вершине Эвереста 14 мая 2018 года. Три года назад. Я даже не мог мечтать о Об Эвересте. Об этом мы тоже скоро запишем более детальное, более подробное видео. Пока можете посмотреть коротенькое. Первое восхождение на Эверест было совершено 29 мая 1953 года Тензигом Норгеем и, и Сэром Эдмондом Хиллари. К2. 8611, самый северный восьмитысячник. К2 или Чегори, Дикая гора, второй восьмитысячник мира, находится в Каракаруме на границе Пакистана и Китая, но со стороны последнего фактически недоступен. К2 славится своей плохой погодой, так как это самый северный восьмитысячник, здесь постоянно дуют сильные ветра и очень холодно. Долгое время восхождение на К2 было самым смертоносным. Эта вершина считалась самой опасной и самым сложным восьмитысячником. Но и на данный момент смертность на горе составляет около 19%. Детальные вы можете посмотреть в моем видео о самых опасных вершинах мира. Сезон восхождений на К2 проходит летом. В основном на вершину поднимаются где-то там с середины до конца июля. Первое восхождение было совершено итальянцами 31 июля 1954 года. На К2 мы планировали тоже сделать попытку восхождения летом 2020 года, но, к сожалению, из-за коронавируса все наши планы отменились. Я надеюсь, что получится попробовать подняться на эту вершину летом 2021 года. Канчинджанга 8586 метров. Канчинджанга находится в Сикимских Гималаях на границе Непала и Индии, в отдаленном, труднодоступном и диком регионе. В Канчинджанге есть несколько второстепенных вершин выше 8000 метров. Бытует поверить, что это гора женщина, которая не пускает и даже убивает других женщин. И действительно, первое успешное женское восхождение было совершено лишь в 1998 году. Лучший сезон для восхождения на Канчинджангу – это весна. Первое успешное восхождение было совершено британцами 25 мая 1955 года. Лходзе – 8516 метров. Находится в Гималаях, на границе Китая и Непала. Классический маршрут проходит со стороны Непала и до четвертого лагеря совпадает с маршрутом на Эверест. Это, по сути, две вершины спутника. Лходзе имеет Несколько вершин высотой больше 8000 метров. И южная стена Оходзе считается одной из самых таких значимых и подчетных задач в мире высотного альпинизма. В мае 2020 года я тоже планировал свою экспедицию на Оходзе, которая уже даже приехала в Непал, но восхождение было отменено из-за коронавируса. Как это не печально звучит. Лучший сезон для восхождения ⁇ весна. Первое восхождение 18 мая 1956 года швейцарцами. Макалу 8485 метров. Макалу находится на границе Китая и Непала. Классический маршрут проходит со стороны Непала. С нижнего базового лагеря Макалу открывается во всей красе и имеет название «Черный великан». Стандартный путь подъема относительно безопасный. Здесь нет риска схода лавин или камнепадов нету больших трещин и активного ледопада. Но в то же время восхождение на Макалу даже по стандартному пути очень сложное физически и требует определенных технических навыков. Оно намного сложнее, чем восхождение на Верес на самом деле. Я был в экспедиции на Макалу весной 2019 года. К сожалению, несмотря на хорошую погоду и хорошее самочувствие, до вершины мне дойти не удалось. Я развернулся на отметке 8230 метров и пошел вниз. Почему так вышло? Смотрите видео с экспедицией на Макалу. Лучший сезон это весна. Первое восхождение 15 мая 1955 года французами. Чоойо 8201 находится на границе Непала и Китая, но в этот раз со стороны Китая проходит классический маршрут, и он является одним из самых простых и безопасных на восьмитысячнике. Здесь нету трещин, нету камнепадов, нету большого риска сходу лавин, нету каких-либо сложных технических участков. Ну, за исключением там несколько метров крутого льда, но это мелочи для восьмитысячника. Поэтому ЧО является с технической точки зрения одним из лучших восьмитысячников для первого подъема. В то же время э, маршрут проходит с Китая, и это накладывает свои ограничения. Во-первых, э, уже два или три года запрещено подниматься на вершину с использованием базового сервиса. Нужно обязательно пользоваться услугами шерпов. За шерпу непальского нужно доплатить дополнительные деньги. И таким образом восхождение на Чиойо становится очень дорогой такой программой. Ну, если сравнивать восхождение на другие непальские 8000 примерно такого же уровня. Я был на Чиойо в сентябре 2019 года, поднялся на вершину успешно, 24 сентября это было. Тоже видео можете посмотреть в экспедиции у меня на канале. Чиойо -э, это классический осенний восьмитысячник, поэтому собственно лучший сезон это осень. И первое восхождение было совершено 19 октября австрийцами. Тхаулагири 1, 8170 метров. Вершина находится полностью в Непале, имеет самый, ну, один из самых узнаваемых и красивейших профилей. И в то же время классический маршрут восхождения один из самых тяжелых. Лучший сезон для восхождения весна, но также над Хулагири поднимаются и осенью. Первое восхождение датируется 13 мая 1960 года швейцарской экспедицией. Манаслу 8163 метра. Находится в Гималаях, полностью в Непале. Манаслу, по моему мнению, является оптимальным вариантом для первых восьми тысяч. Технически он немножко сложнее, чем Чоойо, но зато намного дешевле. Самый сложный участок находится между первым и вторым лагерем. Манаслу стал для меня первым восьмитысячником. На него я поднялся 26 сентября 2017 года без использования шерпов и искусственного кислорода. Лучший сезон для восхождения на Манаслу это осень, а первое восхождение было совершено японской экспедицией 9 мая 1956 года. К слову, Манаслу считается японской горой, потому что только японских экспедиций на нее прошло целых 5 штук, прежде чем удачно вышло зайти. Нангапарбат 8125 метров. Находится в Кашмирских Гималаях, полностью в Пакистане. Нангапарбат является одним из самых сложных и опасных восьмитысячников со смертностью 21%. В то же время базовый лагерь Нангапарбат один из самых красивейших. Он находится на Зеленке в Диамирской долине. На Нанге очень большой перепад стены от базового лагеря и до вершины. Лучший сезон для восхождения это лето и первое восхождение 3 июля 1953 года австрийцам Германом Булем. А напорно 1 8091 метр. Анапурна полностью находится в Непале, и это первый восьмитысячник, на который ступила нога человека. Одновременно с этим это и самый опасный восьмитысячник, и восьмитысячник, на который совершено меньше всего восхождений. Смертность на горе составляет целых 26,7%. А на вершине побывало всего 266 человек. Основная опасность – это сход лавин, и зачастую на напорную на восхождение приезжают уже акклиматизировавшись заранее, чтобы минимизировать количество шатаний вверх-вниз по горе. Лучший сезон для восхождений – это весна. Первое восхождение было совершено 3 июня 50 -го года французами. Рум – 8800 метров находится в Каракаруме, на границе Пакистана и Китая. Классический маршрут проходит с Пакистана. Опасный и изматывающий переход с базового лагеря в первый придают дополнительной сложности и без того не самой простой горе. Рашербум-1 имеет второе название – Hidden Peak – скрытая гора. Все потому, что главная вершина находится в отдалении и закрывается более низкими отрогами. Лучший сезон для восхождения – это лето и первая Успешная экспедиция была американской 5 июля 1955 года. Броуд Пик 8051 метр. Тоже Каракарум, тоже классический маршрут нах... проходит с Пакистана. Броуд Пик находится в относительной близости к К2. И за счет того, что Броуд Пик гораздо безопаснее, гораздо менее... Технически сложный. Большинство, ну, скажем так, многие из восходителей на К2 акклиматизируются на броудпике, а потом поднимаются на вершину К2. Лучший сезон для восхождения это лето. Первая успешная экспедиция была австрийской 9 июня 1957 -го года. Гошербрум-2. 8035 метров. Каракарум. Классический маршрут с Пакистана. Гошербрум-2 сам по себе является весьма безопасным и технически несложным восьмитысячником. Основная проблема это тяжелый ледник между базовым лагерем и первым. И вот именно благодаря наличию ледника и менее развитой инфраструктуре в Пакистане Гашердун-2 пользуется меньшей популярностью, чем тоже Манаслу или Чою. Лучший сезон для восхождений лета. Первое успешное восхождение австрийская экспедиция 7 июля 1956 года. Замыкает наших 14 главных высочайших вершин мира Шишапангма высотой 8027 метров. Она находится в Гималаях, полностью на территории Китая. Примечательно, что классический маршрут восхождения является одним из самых простым. Но есть одно но, маленькая загвоздка. Дело в том, что классический маршрут выводит нас к Шишапангме Центральной, высотой 8008 метров. А от Центральной до главной вершины, которая всего там на 20 метров выше, идет 500 метров крутого и очень сложного траверса. Этот траверс делает достижение главной вершины по классическому маршруту почти невозможен. А ведь именно главная вершина идет за счет программы «Корона Земли». И именно из-за этого в последнее время очень часто планируются экспедиции на Шишапангу не по классике, а по крутой южной стене, которая выводит пирамидом к главной вершине. Лучший сезон для восхождения это осень. И первое успешное восхождение было совершено, как ни странно, китайцам, ведь вершина полностью в Китае и не просто не давали другим пермитов. Оно было совершено 2 мая 1964 года. Таким образом, Шишапангма стала последним восьмитысячником, на котором побывала нога человека. Фактически о каждом из рассказанных мною восьмитысячниках написана уже не одна книга. Большинство из них вы можете купить в нашем магазине сувенирной продукции. Ссылочку я оставлю. Заходите, читайте. Друзья, мы с вами поговорили о 14 основных вершинах восьмитысячников. Но есть еще множество второстепенных пиков. На экран мы сейчас выведем отсортированный список. Он отсортирован по относительной значимости каждой из вершин. Суммарно получается еще 21 пик, который выше 8000 и на многие из которых еще не ступала нога человека. А если присуммировать 14 основных и 21 дополнительный, мы имеем целых 35 вершин выше 8000. Вот такая вот статистика. Когда-то я считал сходить на 8000 чем-то нереальным и запредельным. Но оказалось, что это такая же гора как Эльбрус или пик Ленина, но конечно немножко повыше. Когда-то я считал восхождение на 8000 чем-то нереальным сродни полету в космос. Но оказалось это такие же вершины, только побольше. Да, сходить на 8000 очень тяжело, но это вполне реально. Поэтому мечтайте, тренируйтесь, набирайтесь опыта, копите деньги. И если на 8000, то с кулуар. До встречи!